на море, и на суше, по дорогам фронтовым ходит русская Катюша, ходит шагом боевым. Почастую немцев косит, почастую гадов бьет, и фамилии не спросит, и поплакать не дает. Немцам главный штаб прикажет, чтобы шли они вперед, а Катюша слово скажет, как метлою подметет. Налетит Катюша вихрем, чем ее остановить? И задумал Гитлер тигров на Катюшу натравить. Ну такие им гостинцы приготовила она, что осталась от зверинца только химия одна. У красавицы Катюши все выходит в аккурат, словно рыбу немцев глушат. Про Катюшу говорят, и после смерти слышат немцы грозный шквал, и что даже на том свете лезут прятаться в подвал.